Уважаемые господа, с вашего позволения будем начинать. Значит, сегодняшнее мероприятие посвящено проблеме, неожиданно возникшей проблеме рейдерского захвата территории предприятия АТЭК, но, соответственно, самого предприятия. И сегодня здесь пресс-конференцию проводит представитель, собственно, представитель собственников Андрей Нагребельный. Также есть Елена э, Лариса, директор спортивного комплекса АТЭК. Э, Волков Владимир, э, начальник штаба Украинской войско войсковой организации. И, и, да, и, военно, ну, да. и Иванова Александр, президент добровольческого спецотряда Трезубсич. Еще раз добрый день. Я буду рассказывать на русском языке. 22 числа этого месяца в субботу, мне позвонила охрана, которая охраняла завод и спорткомплекс, и сообщила, что к нам на территорию пришли сотрудники милиции с обыском. Естественно, я пока одевалась, собиралась ехать на спорткомплекс, и на завод сотрудников милиции, чтобы не препятствовать, мы запустили на территорию. Меня на территорию не пропустили. Я когда услышала на спорткомплексе, когда выламывают двери, я попросила сотрудников, которые стояли внизу, что я дам ключи, я открою помещение, не ломайте двери, не разрушайте. Дала ключ. В комнату мои охранники, когда пошли меня встречать, оставили свое оружие. Так они ездят на стрельбище, оружие официальное, купленное в магазине, есть все документы и разрешения. Это оружие изъяли тоже. И сказали, что огнестрельное. Это переделанные автоматы Калашникова для охот, охотничьей стрельбы. Я попросилась зайти, на, посмотреть, что в обыске все-таки это мой офис, мой кабинет. Меня туда не пустили. Один из сотрудников Азова, кинувшись ко мне, к, моей, к моему охраннику с ножом, нас просто выбросил с территории спорткомплекса. На территорию нас не пускали. При обыске мы не находились. Изолировали полностью. Ждали, пока закончатся следственные оперативные действия. Следствие оперативные действия на спорткомплексе продолжались часа 4. Ворота все закрыли. Людей, которые находились дети на тренировках, всех оттуда попросили выйти. Никого не запускали, не впускали. Только заходили люди в камуфляже. Которые были якобы набраны для проведения следственно оперативных действий. На сегодняшний день... Я знаю, так как находятся некоторые арендаторы на спорткомплексе. Что завезено порядка 150 человек, которые базируются на спорткомплексе. С кучей автоматов калашников. С цинком. Я не понимаю, что такое цинковый. цинк, но я знаю, что там порядка 80 ящиков завезли цинка. В интернете эти представители батальона АЗОВ, так сказать, которые сейчас дислокируются у нас на спорткомплексе, выставляют. Разные фотографии с автоматами. Тоже не понимаю, что это назвать правильно не могу, пускай это смотрят специалисты. То, что они поставили в радиорубке на территории спорткомплекса, где дети, и где жилые дома, и рядом школа и детский сад. И то, что они поставили на заводе. Люди вооруженные, милиция никаких мер не принимает. Господин Троян, как я понимаю, под, обыском, под видом обыска привел вооруженную группу, которая дислоцируется сегодня на спорткомплексе. Мне больше прокомментировать нечего. Это все равно, что пришли к вам и ко мне домой. Люди, которые воюют на передовой и которые гибнут. Ради чего? Ради чего? Ради того, чтобы сегодня такой творился беспредел вы, извините, я эмоциональная. И я говорю, я говорю, меня просто трусит от того, что я понимаю то, что вкладывалось и то, что делалось на этом спорткомплексе за полтора года нашими руками. Нас сегодня выбросили. Для чего? Для базы спецподразделения, так скажите. Мы предлагали расположиться неоднократно всем. Пожалуйста, мы готовы освободить общежитие, у нас есть. Пускай люди беженцы селятся, пускай дети приходят, тренируются. У нас социальный проект, не бизнес-проект. Мы сделали свою школу, возродили школу АТЭК. Дети тренируются бесплатно. У нас не социальный проект, еще раз вам говорю, он не бизнес-проект, бизнес а социальный. Все то, что делалось по крупинкам, собирался этот спорткомплекс после бывших арендаторов, которые по сегодняшний день сюда ходят и оговаривают. Понимаете, мы открыты для всех. Придите, посмотрите, что было, что было до нас и что сделано сегодня. И что происходит сейчас. В центре города Киева непонятные люди вооруженные сидят на территории спорткомплекса и завода. Рядом жилой массив, жильцы, спальный район, школы. Мне больше добавить нечего. Владимир Иловиков, ну, учредитель Ларисы Александровна детской спортивной школы АТЭК. Я просто ну, хочу показать. Я просто вот ну, пришел 22 числа я находился с самого утра на катке. У нас были товарищеские игры у детей 7 8 Это 2007-2008 годов рождения с городом Кривой Рог. То есть вы представляете впечатление этих детей, которые играли в хоккей с вратарями, как взрослые, то есть с судьями. И врываются, ну как, на стадион никто не врывался, просто выключили свет и сказали, покиньте помещение. Ну, Кривой Рог, конечно, уехал, я находился э, там, потому что у нас сорвалось две игры чемпионата Украины по хоккею, который так, и вы знаете, хоккей у нас э, переживает очень сложные времена. Но благодаря руководству завода и руководству спорткомплекса мы сделали э, на катке школу. И я вам могу показать вот благодарственные письма, которые есть от родителей. Сколько нас было в августе, сколько нас сейчас, как занимаются дети. А сейчас эти дети, они стоят за воротами, их не пускают. Потому что новое руководство, вчера мы встречались с родителями, оно пришло и сказало, вы там же останетесь, не переживайте. Только теперь вы будете за это платить деньги. То есть вы настаетесь на своем времени, вы остаетесь полностью, вас никто не тронет. Только теперь за все вы будете платить. Порядка наша школа насчитывает порядка 80 человек. То есть немножко меньше. Это маленькие дети. Начиная с 4-летнего возраста, больше вы в Украине такого не найдете. Если вы не верите, когда мы туда зайдем, придите и посмотрите. Четырехлетние дети катаются на коньках в форме АТЭКа. И они катаются уже. 2007, 2008, 2005, 2006. И люди к нам идут. Понимаете? Люди идут, потому что у нас нормальные условия подготовки. Также для информации просто э, нас благодарят э, тоже э, другие школы, потому что для всех предоставлены определенные условия. И тоже для информации про социальный проект, пожалуйста, зайдите, посмотрите записи, э, видео на YouTube, э, что было с АТЭКом полтора года назад. И что сейчас? Вас туда сейчас не пустят, но вы можете зайти на территорию детского садика рядом лесная каска и посмотреть, в каком состоянии сейчас находится стадион. И по поводу близлежащего станкозавода района жилого, люди перестали туда ходить. Почему? Потому что там вооруженные люди. У нас был небольшой оазис в городе, где каждый вечер собирались с детьми, им поставили качели, им засеяли газоны поставили песочницы для детей, дети с родителями, особенно беременные мамы с маленькими детьми, они там отдыхали. Я даже там по долгу, так скажем, когда вот гуляем, у нас даже, которые люди приходили, извините, выпить туда раньше постоянно, даже те стали культурными, потому что на территории существует сухой закон. Спиртное не продается. Даже те, они приходят, и если выпьют, они бросают, извините, бутылки в урну. То есть, значит, ценят труд. Но теперь этого ничего уже практически нету. Потому что там, вот сегодня я был 8 часов 30 минут, вчера мы встречались, я уже сказал, с родителями, нам сказали, что в спортивном зале временно завезли кровати для реабилитации воинов, которые пришли с Востока. Сегодня утром я посмотрел на этих воинов, которых вывели на пробежку. Ну, больше у меня просто нету слов. Спасибо. Радіо Голоски Оніна Романчук, уточніть, будь ласка, ще раз, рейдерське захоплення спортивного комплексу АТЕК чи акціонерного товариства АТЕК? На, сьогодні... перший... На сьогоднішній день рейдерський захват території заводу АТЕК, територія заводу АТЕК примикає до спорткомплексу АТЕК. Тобто вони знаходяться в принципі територіально в місті. Ну, тобто ви говорите про взагалі акціонерне товариство АТЕК. Вони претендують на 27 гектарів, а не просто спорткомплекс, якому не розмістилися. Абсолютно правильно. А по-друге, хазяйственна діяльність акціонерного товариства АТЕК сьогодні передбачає, що тобто, чим займається сьогодні. Хазяйственна діяльність процедура тек нічим не займається. Можемо так сказати. Да? Тобто введена процедура санації, наскільки я розумію, правильно законодавство, яке є зараз в Україні, до, до моменту Написання і затвердження плана санації арбітражним керуючим, затвердження його комітетом кредиторів фактична діяльність, призводитися не може. Виключна діяльність може якби, закінчуватись, да, яка була виконуватись контракти, які були попередньо підписані, да, тобто і відносини, які не закінчились зараз в часі. Ну тобто, чим займаєтесь ви зараз? Попередні контракти? Ви я зараз розмовляю з вами, більше нічим не займаєш. Як представник акціонерного товариства АТЕК, розкажіть про акціонерне товариство АТЕК. Що вам воно займається? Тобто, їй, воно заробляє гроші, чи воно просто конкретно раніше АТЕК це був гігант радянського машинобудування. Він випускав трактори, він випускав комбайни, сілки і тому подібне. А зараз? Зараз на сьогоднішній день з 2006 року завод практично нічого не випускає. Тобто за останні часи було зібрано там порядка 10 одиниць техніки, які зараз не майже не користуються попитом. Дивно, що правда? А спортивный комплекс АТЕК. Вы говорите, что вы не берете гроши из в час так? это социальный проект, а не бизнесовый. А как его, за какие гроши его утримают? Это больше до Ларисы Александровны. Социальный проект. Тренируются детские школы. Школа АТЕК и входящие в школу АТЕК тренируются бесплатно. А, лид заливают, за а? лид заливают за какие гроши? за деньги тех команд, которые тренируются в ночную вечернюю, называется лига. Они проплачивают лед. Они являются нашими спонсорами. Так не платят за свой час? Чи... Да, за свет. Ну, За свет час, пока тренируются. Да, да, И этого да. достаточно выстачает на утренние... Погасить утримание... расходы спорткомплекса. Полностью и что было да. зроблено за последние нас... полтора роки, что там багато все было зроблено, что самое. Придите и посмотрите, что там зроблено и что было до этого. Я помню, что было до. Вот и все. все. Так что вы спрашиваете? Все видно на лицо. То, что там делалось, можно, пожалуйста. Поменены крыша, сделаны полностью ремонты во всех зданиях, которые находятся на территории АТ, кроме. Здание, где тренируются скалолазы. Поменены раздевалки. Открыты дополнительные секции бокса, где тренирует чемпион Украины Семипупов. Поставлены тренажерные залы, которых тоже не было на спорткомплексе. Заведена еще школа Пересвит, тоже на АТЭК и тоже на социальный проект. Отремонтирован фонтан Смулянского с камнями, отреставрировали. Посеяли газоны, купили ледоуборочные машины. Что еще вам рассказать? Спорткомплекс жил и живет. Когда он гроши Когда он гроши починает? А что, спорт когда-то приносил кому-то деньги? Господа, вглубляємося в дискусію, зв'язану з развитием масового спорту, мені кажется, це не зовсім имеет відношення к сьогоднішньої проблематики. Пожалуйста, ще Раченко, Радченко, спілка журналістів України. На. Питання на розуміння: два. А так, як є акціонерним товариством? Схарактеризуйте, будь ласка, у кого на сьогодні сконцентровані акції цього акціонерного товариства, тобто, яка структура власності? И второе питание. То, что рассказывалось про спортивный комплекс, это власний комплекс, атек, чи это, а, то, что сделали арендаторы, которые имеют 50 років аренды, або не имеют, згідно там разных думок на атек. По первому вопросу, как бы на сегодняшний день атек это закрытое акционерное общество, а если закрытое акционерное общество, да, по старым, на сегодняшний день на украинскую мову, приватное акционерное товариство. Акции от ТЭКа на сегодняшний день сосредоточены. Основная часть у меня находится, то есть я основной акционер. Часть акций, наверное, он тут есть присутствующий арбитражный управляющий, он может, сегодняшний арбитражный управляющий, он может вам сказать, если не постесняется, у кого остальная часть акций. По поводу ремонта спорткомплекса и господ старых арендаторов, да мы покажем с удовольствием, мы не готовились просто к этой позиции. Да. Мы покажем с удовольствием вам материалы, какие, какой был спорткомплекс полтора года назад и какой он на сегодняшний день. И объясню почему. Полтора года назад арендаторы оттуда вышли, покинули территорию со скандалами, без скандалов. Да, скандалы продолжаются до сегодняшнего дня. Плюс надо, наверное, эти вопросы задавать людям, которые живут рядом, тренируются там больше, чем нам. Почему? Потому что им виднее. Спасибо. На самом деле здесь комплекс вопросов. 15 сентября 2014 года я был назначен руководителем санации данного предприятия. Данного предприятия. Кроме этого, Прошел определенный небольшой срок для изготовления определения этого и отображения информации в едином государственном реестре юридических лиц и физических лиц предпринимателей. Лишь 1 октября я, мои ведомости, моя информация, информация обо мне как руководителя предприятия появилась в данном реестре. 2 октября я прибыл совместно с предыдущим арбитражным управляющим Косикевичем на территорию Прототек с целью проведения детальной инвентаризации и Я прошу прощения. Единственная документов. просьба, у нас заканчивается время. И я оренды. прекрасно понимаю. Я могу пообщаться с журналистами. Да, вы можете отдельно. собрать самостоятельно пресс-конференцию. Абсолютно верно, но то, что здесь прозвучало, это банальная ложь. Если еще пресс-конференция идет, и в двух словах это банальная ложь, все, что звучало здесь. Меня не, допустили. Меня не допустили для проведения тех мероприятий, которые действительно прописаны в законе Украины о восстановлении платежеспособности предприятия или признании его банкротом. Люди в спортивной одежде, без знаков отличия, банально не пустили на предприятие физически преградив нам путь. По поводу этого был составлен акт о недопуске. По поводу этого были обращения в правоохранительные органы. Поэтому предприятие находилось с момента моего назначения и по 22 число, по сути, бесконтрольно вывозился туда ценнейшее оборудование, металлолом. Владимир Васильевич, давайте уточним Я одну Виктор позицию. Васильевич. Ой, Я извините, Виктор Васильевич. Васильевич, вы появились на предприятии один раз, по, пообщались вот. в трудовом а -а -а коллективе и пропали. Дайте мне буквально одно слово. Значит, и скажите, пожалуйста, какой клан вы представляете, да? Вы представляете клан на сегодняшний день с господином Титовым, Емельянова и Татьковым. Давайте начинать с этого. Давайте начинать с того, что сколько предприятий у вас банкрот да? Давайте начинать на то, что э, на сегодняшний день по нашей информации у вас были у всех обыски. Да? Чем они закончились? Я как бы не знаю, потому что я не следователь не прокурор, я не кидаю обвинений. Да? Но на сегодняшний день э, давайте говорить честно. Если вы говорите уже, об мы этом. говорим честно. Во-первых, я удивлен вашей познательностью насчет обысков. А, по поводу клановости. Господа, что, наверное, мы этот период одну уже пережили. минуту. Давайте так. Давайте так. Значит, у нас сегодня пресс-конференция, представители завода АТЭК. Я Если у вас бы, есть вопросы к господину арбитражному управляющему, вы их можете спокойно задать по окончании мероприятия. С, с первых рук из первых уст. <свят> На самом деле, то, что звучала информация, она, это сплошная ложь предприятие на самом деле ни о каком развитии спорта не может идти речи, потому как все деньги, которые собирались с катка, расходились по карманам частных лиц. Что что касается что кас что касается